Ворокушка. Птица характерного облика с броской окраской брюшной стороны и рыжеватым у основания хвостом. Выражен половой диморфизм. У самца роскошное яркое пятно голубого цвета, затрагивающее горло и грудь и окаймленное снизу широкими черной и каштановой полосами. В центре пятна крупная отметина белого цвета у западного подвида и рыжего у восточного. Ареалы двух подвидов сильно перекрываются. Самка имеет беловатую грудь, которую пересекает темная полоса и покрывает пестрины с легким голубоватым и рыжеватым оттенком. Зимой голубой цвет не виден из-за белых кончиков перьев. Обычно поселяется в кустарниковых зарослях близ водоемов. Питается растительным и животным кормом.